Это реально почти никто не делает. Но самая доступная услуга. Даже есть структура финансовая, при которой бизнес между Словакией и Австрией налоговая облагаемость 0. Не идем в офшор, говорим структура между Словакией. Да. Но для того, чтобы ты это делал, вот платил 0% или 1%, 2% из прибыли, ты потратишь очень много денег на документацию, которую делаешь между двумя государствами. В чем ошибка у людей, которые это делали? У них было всегда то же самое название. То есть, например, я не знаю, там Геворг 1, Геворг 2, Геворг 3. Налоговый администратор в налоговой администрации жена, у которой буква Г. И она просто все видит вместе. Да. А если ты сделаешь Геворг 1, потом Василий 2, я не знаю, там Рамил 1, каждая буква будет у кого-то другого. Приветствую, друзья! С вами компания Вавио и наш дорогой друг Геворг Армян. Здравствуй. Сегодня хотелось бы поговорить о том, в чем главная сложность, главная проблема для бизнеса. Мы выделяем два направления, две сферы рисков, над которыми имеет смысл заниматься в первую очередь, и мы, собственно, с этими вопросами помогаем. Первый — это риск пойти не туда, не в ту сторону, то есть что касается стратегии развития. А второй — это правовые риски, то есть риски юридических последствий, принятых или не принятых решений. И, собственно, об этом хотелось сегодня поговорить, описать в целом, как выглядит некий такой портрет, если мы проводим аудит компании насчет правовых рисков, то какие там блоки, какие сферы, как это анализируется, чтобы у людей как-то потихонечку это в голове формировалось. С чего бы мы начали, если к нам обратилась компания, которая занимается, например, немножко производит, немножко продает, немножко является чьим-то дистрибьютором, имеет сколько-то работников и какой-то, например, транспорт и какое-то еще имущество. Вот с чего бы мы начали? Знаешь, самая частая ошибка, которая бывает, что люди выбирают себе деятельность, но у них этот предмет деятельности не указан в торговом регистре. То есть очень часто бывает, что людям открывают компанию, какие-то предметы деятельности дают, и они начинают какую-то другую деятельность делать, а потом через несколько месяцев пишут, что можете посмотреть, если у нас там деятельность есть? Я говорю, нету. Поэтому первоначально, когда ты выбираешь вступить в бизнес, решаешь область предметов деятельности, которыми будешь ты заниматься, потому что когда идешь в банк, тебе скажут сразу вопрос, какой твой главный предмет деятельности? Ты не можешь сделать 10 предметов просто сразу, одновременно. Также, когда подаешь первую налоговую декларацию, выбираешь, который из предметов деятельности твой главный, потому что получаешь код СКНИК. Предмет деятельности. Первое. Второе. Иметь юрадрес, на котором я получаю почту. Это чуть-чуть уже, можно сказать, слабенький пункт, потому что есть и slovensko.sk. То есть второе, если у меня нет надежный юрадрес, должен активировать себе карту для того, чтобы войти в доступ. Да, доступ к slovensko.sk. Потому что все, даже после регистрации компании, открытия предметов деятельности, первое, что я получу от налоговой инспекции, администрации, будет налоговый номер. А налоговый номер уже отправляют в электронный ящик. То есть это slovensko.sk. То есть те три вещи, которые самые главные. Предметы деятельности правильные, юрадрес. Если юрадрес не надежный, то без разницы надо открывать slovensko.sk. Это мы говорим про базовые вопросы, которые, собственно, на старте и которые самые основные. Теперь пойдем дальше. Собственно, мы ведем какую-то деятельность, и о чем, собственно, думает предприниматель? Что его основные риски в том, что, испортится товар, он не успеет расплатиться, у него будет какая-то просрочка. А в чем на самом деле самые основные риски? Из твоей практики можем ли мы какие-то такие примеры привести, которые покажут, что мы не всегда адекватно оцениваем размер риска? Посмотри, когда ты открываешь бизнес и начинаешь работать, мало когда себе делаешь какие-то контракты. Мало когда ты делаешь какие-то, например, глобальные правила продажи на веб-сайтах и так далее, это уже бывает. Но при нормальной продаже делаешь фактуры. Но фактура сама о себе, она не контракт. То есть очень важно, если у меня есть деятельность, которая повторяется, делать шаблонный контракт. Потому что когда возникают проблемы, например, качество не то, а это не то, возврат, это не то. невозврат. Да. Ты возвращаешься со свой контракт и смотришь, какие там правила ты настроил. Если правила будут только по закону, и ты не знаешь, если ты в гражданском кодексе или коммерческом кодексе, там другие правила. То есть ты даже можешь выбрать себе
будешь работать с яблоками или грушами, или какой-то там, не знаю, манго себе найдешь, вообще экзотическую структуру придумаешь. Закон на это все думает, но они не всегда в твою пользу. Может быть, когда в пользу продавца, когда-то в пользу покупателя, когда-то в пользу потребителя, когда-то в пользу госорганов. Это ты должен решить на какой-то бумаге просто. Если повторяется твой бизнес-модель, повторяются часто контракты, которые ты делаешь, надо в это инвестировать. Это реально инвестиция в твою юридическую поддержку, которая у тебя есть. А те вещи, которые не повторяются, ну, можно сказать, да, окей, стандартное кое-что найду там в интернет, сработает. То есть мы можем сказать, что те ключевые моменты, вокруг которых построен мой бизнес, они обязательно должны быть продуманы, условия зафиксированы, что вот от до, вот это тот... Ты реально архитектор своего бизнеса. То есть ты должен подумать, у меня вот так идет услуга, вот здесь точки, когда могут возникнуть какие-то проблемы, мне надо на этих точках минимализировать риск. Одна из точек, например, сделать себе бренд, то есть регистрировать себе название, не только название компании, а название продукта, например, который продаю, название софтвера, например, или программное обеспечение. Это само название уже тебе инвестиция. 99% людей, у которых есть даже товары, которые продаются в огромных количествах, у них нет охраны названия. То есть ничего, кто-то другой придет, с то же самым названием сделает твой продукт и скажет, я был первым. То есть если одной из основных ценностей моего бизнеса является мой продукт, моя программа, мой какой-то товар, который я сам произвожу, то имеет смысл подстраховаться и защитить свои права на эту торговую марку. Да, трейдмарк надо сделать. Почему? Оно достаточно доступная услуга. Потому что если говорим по словацкому рынку, сделать трейдмарк тремя областями, которым будет как будто под защитой, это в рамках до 200 евро. Но ты себе за 200 евро, например, покупаешь спокойствие. В том числе, что, окей, может сегодня нет, но через 5 лет товар будет так сильно продаваться, что кто-то купит твой бренд. Не компанию, а бренд просто. И тогда важно, чтобы все это было оформлено. Но это вещь, которую никто не делает. Это реально почти никто не делает. Ну, самая доступная услуга. Ну, то есть, первое, значит, мы отметили базовые при регистрации, да, предметы деятельности, юрадрес, Славянская СК. Второе, мы говорим, что повторяющие услуги должны быть очень хорошо прописаны, чтобы там минимизировать все какие-то возможные последствия. Третье, то, что является или может стать ценностью, или может повлиять на ценность. Например, торговая марка должна быть тоже зарегистрирована. Посмотри, торговая марка, ты можешь ее как будто после регистрации и оценивать. Она имеет и бухгалтерскую операцию. Ну, это уже нюанс, в который не будем сейчас вступать. Но реально у тебя этот, как сказать, intellectual property, который есть, собственность, ты можешь ее оценить. Она даже может давать в аренду. То есть ты в одном моменте, если у тебя несколько компаний, но они все пользуются одной маркой, ты можешь оптимализировать все это. Поэтому люди, которые себе открывают бизнес, 20 лет работают в этом бизнесе, у них нет трейдмарка. Следующий вопрос, который, например, я в своей деятельности в свое время тоже использовал. Когда бизнес достаточно разветвленный, но есть определенные активы, недвижимость, средства производства, транспорт, то я так поступал в свое время, возможно, это имеет смысл и сейчас оговорить, что выстраивается так правовая схема бизнеса, что основные активы, они находятся на компании, на которой просто изначально не может быть риск. То есть она не является участником сделок, она не является... То есть имеет ли смысл вот такие вещи рассматривать? От какой-то уровня. В Словакии поменяли закон. Когда-то что делали? Когда-то, например, ты не хотел стать регистратором на НДС, ты себе открыл 5 компаний, и каждая работала с оборотом до 60 тысяч евро в год. Дробление. Да. Но сейчас поменяли закон в прошлом году, и они могут тебя означить как группу. Тогда ты получаешь один идентификационный номер по НДС, без разницы, сколько у тебя компаний, все идут под НДС. В чем ошибка у людей, которые это делали? У них было всегда то же самое название. То есть, например, я не знаю, там Геворг 1, Геворг 2, Геворг 3. В чем фишка? Налоговый администратор в налоговой администрации жена, у которой буква Г. И она просто все видит вместе. Да. А если ты сделаешь Геворг 1, потом Василий 2, я не знаю, там Рамил 1,
Каждая буква будет у кого-то другого. В разной юрисдикции, Да. разный состав А для акционеров. того, чтобы ты не попал в группу одной НДС, ты должен и поменять чуть-чуть структуру. Потому что ты должен оправдать, почему мы это так делаем. Ну окей, одна компания продает потребителям, вторая юрлицам, третья, например, продает за другую цену на другом рынке. Я же хочу минимализировать свои риски и также оптимализировать затраты. Может, я хочу вести каждую компанию по-другому финансово. В одной хочу хорошую прибыль, в второй не хочу прибыль, а в второй только инвестирую деньги. Это уже архитектура структуры ведения бизнеса, но она имеет смысл, если ты делаешь бизнес больше, чем 200-300 тысяч евро в год оборот. Потому что затраты на это держать себе, обыкновенно когда-то было где-то над миллион. Но так как сейчас уже все делается достаточно автоматизированно и электронно, можно сказать, лимит над 300 тысяч евро уже я бы оптимализировал в нескольких. Почему? Риски, которые в одной, могут не быть во втором. Трейдмарк и так далее, и так далее. Просто даже если банкрот будет в одной компании, вторая идет диверсификация. Ты если покупаешь акции, тоже покупаешь акции всех рынка, не просто Nvidia и ждешь. Ну, то есть мы можем сказать, что при определенном объеме бизнеса, но это как вот раньше мы были, то есть анализировали, например, стоит ли использовать офшор. Да, офшор имеет свою стоимость. И при определенном уровне бизнеса имеет смысл, но при меньшем, ну, это просто лишние расходы, которые не окупают. Знаешь, в чем проблема офшора для Словакии? Словакия не любит офшор. Для Словакии, словацких банков, если говорим по банку, для банков слово офшор автоматически означает, что тебе закроют счет. Почему? Потому что не то, что они думают, что ты что-то нелегально делаешь. Они должны тратить деньги на то, чтобы заниматься твоим делом. А за 7 евро в месяц, который ты оплачиваешь за какой-то банковский счет, они не могут оплатить сотрудника, который это делает. Поэтому, если ты хочешь делать офшорную структуру, у тебя должны быть запасные банковские счета, чтобы твой бизнес не закрылся не по поводу бизнеса, а по поводу, что у тебя нет банковского счета в Словакии, в котором бы ты мог налог платить. Ну, тут я имел в виду чуть другое. Я имел в виду то, что именно что вот определенные инструменты, которые мы используем, в том числе офшоры, они начинаются от определенного оборота. Да, от оборота. Даже есть структура финансовая, при которой бизнес между Словакией и Австрией, налоговая облагаемость 0. Не идем в офшор, говорим структура между Словакией. Да. Но для того, чтобы ты это делал, вот платил 0% или 1%, 2% из прибыли, ты потратишь очень много денег на документацию, которую делаешь между двумя государствами. То есть там надо бухгалтер, здесь надо бухгалтер, там надо финансовый эксперт, здесь финансовый, там адвокат, здесь адвокат. То есть, да, реально ты, если делаешь бизнес до 300 тысяч евро, и у тебя там прибыль где-то там 10% максимально в чистом, это ты не потратишь на это деньги. Но если у тебя, например, там 30% прибыль, тогда это уже каждый процент играет в свою пользу. Ну, то есть мы можем сказать, что в целом те вопросы, которые мы сегодня рассматриваем с точки зрения рисков, они разные для разного уровня бизнеса. Да. Вот. Но вот мне очень понравилась твоя мысль, что владелец, предприниматель, он как архитектор. То есть, если ты хочешь построить дом, ты должен представить, сколько там будет людей жить, какой климат, да, какие толщина стен. То есть, ты, в принципе, у тебя образ должен быть. Ты строитель, ты просто архитектор своего бизнеса. Ты его должен спланировать, да, проект составить. Самое главное, что землю, на которой ты строишь всю эту архитектуру, она не должна быть просто вот такая, знаешь, там вода, песок. Подготовленная. Да. Когда ты подготавливаешь, то она даже, если поменяется какая-то структура, ты можешь лучше на это реагировать. Есть вещи, которые не поменяешь. Да, и вот это очень важный момент, потому что когда мы планируем и проектируем, мы все хотим, чтобы бизнес наш рос и развивался. Как минимум нужно предусмотреть, до какого размера мы работаем вот в этой структуре, после каких цифр нам нужно будет открывать новые компании или для выхода на новые рынки, для выхода на новые страны. То есть это все тоже желательно хотя бы концептуально предусмотреть. Обслуживать больше, чем 5 компаний, это уже достаточно сложно. Но если ты каждую компанию обслуживаешь под какую-то схему, ты просто повторяешь процессы. Однотипно, конечно. Да. А если ты хочешь это разбить вообще так, чтобы никто вообще в это не понимался, даже ты сам это не будешь пониматься. Ты не будешь понимать. Да. Можно это сделать, но не для одного тоже бизнеса. Потому что займет тебе очень много времени и средств
для того, чтобы ты потом сделал эту стандартную структуру. В один момент тебе нужна стандартная структура. А стандартная структура, это не говорим стандартные вещи, это говорим стандартизировать определенные там инструменты, процессы, процедуры. да. То есть, потому что если у тебя будет выручка, я не знаю, там 100 продуктов в месяц, сам сделаешь. Но если будет выручка 10 тысяч товаров, тогда ты уже реально 10 тысяч раз можешь получить возврат товара. Согласен. А вопросы конфликтов, рисков с работниками мы рассмотрели в отдельном видео. Вы можете посмотреть. Это вообще другая вселенная. Да, но это тоже риски. Да, но просто она вообще, это с точки, ты смотришь архитектор бизнеса, а здесь архитектор того, как у тебя внутри компании это все работает. Ну, я думаю, что мы в целом максимально широко и подробно очертили те, скажем так, моменты, на которые стоит обратить внимание при планировании или же уже при, скажем, осуществлении какой-то деятельности с точки зрения рисков. Вот. Что-то еще можно добавить? Давай повторим это. Первоначально, когда открываю бизнес, без разницы, у меня есть компания, нет компании. Контроль предметов деятельности. Есть у меня этот предмет деятельности, могу этим заниматься. В чем проблема? Если ты начнешь раньше, чем у тебя предмет деятельности, ты реально нелегально это делаешь. Нелегально предпринимательство? Да, нелегально предпринимательство, да, точно. Второе, словенское СК должно работать. Очень много вещей могу через это подать и сэкономить на госпошлинах. Третье. Название компании, окей, вначале достаточно, но надо делать трейдмарк на товары, которыми, или услуги, которым пользуюсь. И к этому трейдмарку первоначально делаю словацкую, а потом европейскую. Да, потому что словацкая, когда есть, у меня уже как будто есть первенство в этом. То есть я как будто первый, поставил ногу уже, шаг, да, то есть я уже как бы первый шаг сделал. Да, первый шаг сделал. А это все, ничего, там, знаешь, европейскую можно сделать за 1000 евро. А словацкую за 200. Сделай потом Чехию, если хочешь, еще за 150 или за 200. Но когда уже делаешь третью страну, уже делай европейскую. Будет дешевле. Да. А пятое, ты построй архитектуру того, как твой бизнес будет юридически работать. Не только в реальной, но и юридически. Почему? Потому что когда придет проблема, ты будешь смотреть юридически, каким образом можешь себя двигать. А если ты ничего не придумал, это самая плохая альтернатива, потому что ты реально не знаешь, в какой-то вселенной находишься. Ну, это вот можно сравнить, я, конечно, в этом не специалист, но я так понимаю, что на подводных лодках и на кораблях есть перегородки. Если будет какая-то пробоина, то вода затапливает только одно помещение. Да. И корабль в целом ты устойчивый. Так должен это построить. Точно так же организационно-правовая фирма, компания или группа компаний должны построены таким образом, чтобы какие-то риски, они, даже если нанесут ущерб, они не затронут устойчивость всего бизнеса. Смотри, это не вопрос «если», это вопрос «когда это случится». Ну, да. Просто у всех людей, которые реально делают бизнес, будет какой-то контроль со стороны налоговой, будут какие-то проблемы с клиентами, будут какие-то проблемы с поставщиками, субпоставщиками и так далее. Покупка даже машины на компанию не так легкий вопрос, потому что если ты купишь супердорогую машину, ты не можешь просто снимать с отчетности некоторые суммы. И тогда потом тебе скажут, ну смотри, ты купил дорогую машину, а как на эту машину зарабатываешь, если нет прибыли, нет выручки? Все это имеет свой нюанс. Да, ну, мы постарались сегодня рассмотреть эти вопросы. Надеюсь, что это было интересно. Пожалуйста, ставьте лайки, пишите комментарии. Вы очень поможете в распространении этого видео, которое, мы надеемся, было полезно для вас и интересно. Спасибо.